Уже год можно трошки побачить на ней. Сейчас будем дивиться, что она за монеточка такая. Пять коп 49 -го года. Такая вот находочка. Шукаємо далі. Друзі, всегда проверяйте ямки. Ця сама ямочка Провів прибором ще показала, що що-то є. І так буквально тут лежала. Оцю травучку вирвав. І отак ось монеточка ще одна і показалася. Зараз будемо дивитися, що воно за монеточка. 3 копеечки, 43 год. Вот. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. А Мы не в такие вот ямыцы. да вот такую вот находочку. Сейчас будем делать, что она за находочка такая цикавенька. Вообще непонятно, что. Сейчас я протруй получше покажу, что она такое. Друзья, какую красивую находочку дало. Медальончик еще и целый. Это еще не из Киевской Руси чи еще не раннего периода. Было 63-65. Такая вот красотулю выдала. Да. Штучка, конечно, бомбезная. всё целое, ушко целое и звезда посередине Бомбезна, конечно находочка это киевская на Киевской Руси что-то киевская да, Руси что-то Такий вот медальончик бомбезный конечно конечно бомбезный медальончик словно мая такая вот чудесная находочка такой ще не находок всей силой. Да, находочка, конечно, супер. Ну что, шукаем дальше. У меня такое вот ямки. Да, вот вот монеточка. Походу серебришка. Сейчас дымдывается, что он за монеточка такая интересная. Польский солид, наверное. Да, польский солид. Сейчас я его прочищу и получше покажу, что он за монет. Такую вот монеточку выдала. Сиги. Здесь какие-то. Короче, сиги Такая вот монеточка с одной стороны. Такая вот монеточка с другой стороны. 1626 год. Да, 1626 год. Такая вот монеточка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дала такую вот монеточку, сейчас будем дивиться что она за монеточка такая 10 копеечек 50 -го года еще и лопатой на сбоку шукаем сукаем дальше а мы с такой вот ямочки дала сначала вот такую вот штуку явно царский да. какие-то бокальчик был со стекла жалко конечно шелопнутый толщина яка и форма неровна А то, шо... что <coughs> Деусом сигналило. Такая вот штучка. Златуни застежечка. Такая вот находочка. Такая застежечка. Ну что, шукаем дальше. А у меня такой вот ямочки дырка она и бог знает куда. Она как дыряка дальше идет. Такая вот ямочка. Далу такую вот монеточку. Сейчас будем смотреть, что она за монеточка. это непонятно. Что из-за монет. Сейчас я ей про и получше покажу, что у нас за монетка такая. Такую вот монеточку выдала копичинку Николайчика и Александра Третьего. Такая вот монеточка вся в зелень, чистый в чистый В раствор надо кинуть, тогда лучше почиститься. Такая вот монеточка. Она год вот видно. 1800. То ли 69, то ли 89. Такая вот монетка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки Маленькой маленькая тоже. На землю выкидал скихи. Все земли скихи повыкидал. Да вот такую вот монеточку. Сейчас там делается, что она за монеточка такая. Наверное, котюхи на двух для Елизавета. Да? Сейчас я не оботру и получу, покажу, что это монета. Такую вот монеточку выдала. Году двушечка. Для Екатеринки или ли Елизаветки. На сильно в зелени. Такая вот монетка. Видно 1700, а дальше непонятно, какие вот. Зелешука все, Катеринки Чьили Заветки. Такая вот монеточка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки. Да вот такую вот находочку. Все. Такая вот монеточка. Сейчас будем девица, что он за монеточка. Немецкая. я еще и лопаты двину. Походу. Дойшлен Рейх. Один 1908 год. Такая вот находочка. Редактор шукаем дальше. Ну что, подведем того нашего копа. Трохи что-то накопал. Одну серебряную монету. Амулетик Киевской Руси. Значок. Царских. 8 штук. советов. Ну а терсы по порядку, Что попадалось. Такие вот колокольчик попадался. Такая вот штучка. А вот штучка. Зостевочка на поясок. Такая пухучка советская. Так. Такая пухучка царская. Каминка. Так, замочек такие вот, царский. Так. Наших ходячих, если все важны, пять штук. 250 копейки 320 по 25 так поздние советы 4 штучки такие вот находочки были так. Еще три поздних совета. 15 копеечек 80 -го года. 20 копеечек 61 и 20 копеечек 86 -го года. Так. Ще три поздних совета. Две по 15 копеек 61 -го года. одна дынечка Так, теперь поранний совет. Такие вот подубытанький советик, копеечка, походу, че две. <клес> <клес> Такая вот монеточка. Копеечка непонятная, Какого года. Так такая вот копеечка 1949 года так три копеечки 1943 года такая вот монетка так пять коп 1949 года Так, 5 коп 46 -го года, подбытонько. Так, 10 копеечек 50 -го года. 10 копеечек 53 -го года. Так.

другого. Вся в зелени. Так. Копеечка Александра Первого. Такая вот монетка. Так. Две копеечки Александра Первого. 1811 года. Так. две копеечки тоже. 1860 год -го года. Такая монетка. Так. Две копеечки. 1898 года. Так. Две копеечки. Екатеринка Елизаветка, такая вот монеточка. Так, хрестик такой. Так, серебряная монетка Польская. Вот монетка. 1626 года. Так. Значок. Отличник РКК Такие вот значок. По золоте был. <coughs> ну и медальончик какие-то киевской руси такая вот штучка интересно Ну что, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, побачимось на следующем уколе.